второй песней сомнения были. Хотя бы потому, что 20 лет назад, когда я отбирал песни для своего диска, я ее не взял, постеснялся. Она мне показалась слишком, скажем так, юношеской. Но вот прошло еще 20 лет, и я уже теперь думаю, может быть, это вовсе не минус, а плюс. Тем более, что у этой песни есть совершенно замечательная история, потому что написана она в 17 лет, когда я был крайне стеснен в средствах, зато песни из меня вываливались абсолютно по щелчку пальцев. И вот друзья мои позвали меня на день рождения к одной девочке, которую я совершенно не знал, но это же молодежь, все идут и идут. И к моей вящей радости сказали, что деньги на подарок сдавать не надо, можно просто написать песню. Вот. Единственная проблема была с этой песней в том, что я совершенно не знал этой девочки. Я говорю, как же я песню напишу, если я про нее совершенно ничего не знаю. Они говорят, что про нее знать-то, зовут ее Наташа, и она очень хороший человек. И вот, как ни удивительно, этого оказалось достаточно, чтобы получилась песня, которую почему-то полюбили мои друзья, и которую, как ни удивительно, я помню до сих пор. Называется она «Натали». Если глаза в глаза, рука в руке, на лепестке цветка напишут это имя. Если в беспамятстве на узелке я распишусь инициалами твоими. Если, как Пушкин бешено влюблен, я посвящу тебе поэзии безумства. В блеске своих придуманных корон, как в свете утреннем мечты мои проснутся. Если зима наступит, не спросясь, и снег укроет белым все заботы наши. Если часы у времени украсть и пить любовь из некончающейся чаши. Если б мы не тревожиться могли о днях грядущих и не тешиться тщеславьем, просто припомнить имя Натали и посвятить друзьям свое существование. Видишь, как просто можно отыскать секрет веселья и отодвинуть старость. Просто вином хорошим запевать стихи друзей твоих и песни под гитару. И в свой, наверное, самый трудный миг, когда вселенная ломает нас, как щепки, просто припомнить имя Натали и, взявшись за руки, подняться и окрепнуть.